лечу домой. Дождалась, кто-то идет, странный разговор ведет. Спрячу все лучше зайди, да увижу, что за зверь. Бабочка, бабочка, по небу летит. Бабочка, бабочка, вовсе не спит. Крылья расправила, села на цветок. Вот тогда летала, с пальцев сачок. Красное лето, зеленая трава, желтое солнце, фонарь голова. Все, место классное на 3. Здесь и хвост, и голова. Все, что нужно для стоя. Отлично. Все вообще отлично. И трава вокруг сухая, и все заполыхает. С ними будет веселей, доставайте все скорее. Цветики, цветики, как красивый был. Не забудь колючики, без синевы. Сложи букетики и поставь стать. Всех вас баба-бая нарыть. Где же наши спички? А где наши шпички? У Ивы нету спичек? Нету? Вот они наши спички, отлично. Спичкой все зовут меня. Не смотри, что я мала. Ведь без спички не велись, не получишь ты огня. Я маленькая спичка, малышка невеличка. Спит как колыбельки, коробочки своей. Ну, малютка, это палочка секретом. Если разгорится, станешь сильнее. Ну что, друзья, начинаем шалить? Начинаем шалить? Да. Так, начинаем шалить, что мы будем делать, скорее? Возведем большой костер, а потом пойдем домой. И тусы чего не надо, тот пойдет. Дает как надо, дает дождик. Вот они, голубчики, огрести себя в лесу не знают, правила пожарной безопасности не соблюдают. А ну лети отсюда, клюнатая, пока я сделку супри не сделал. Кошмар, с кем-то придется иметь дело. Все, попались, господа. 01 я набираю, за пожаром вызываю. Нам скорее сюда спешите, на пожаром потушить. Здесь повсюду вдоль сады. Горим! Горим, пожар! Пожар, спасите, помогите!
бедой по зову 01. Спешим на помощь, мы с тобой беду опередив, храня и честь и верность в службе до конца. Пожарная охрана, горячие сердца, пожарная охрана, горячие сердца. Что же мы наделали? Что это такое? Что же тут все спалили, все Что вы, люди, натворили? Вы природу погубили. Как же леса, как же звери, птицы, где сейчас им поселиться? Прости нас, матушка природа, мы себе поможем. Мы посадим зелень в сад, чтобы птицы пели. И для белой всегда гости, сосенки и ели. Для всех звезд голубов будет весь зеленый дом. посадим деревца, цветочки. Я хочу, чтоб птицы пели, что вокруг леса шумели, чтобы были голубыми небеса, чтобы речка серебрилась, чтобы бабочка резвилась и на ягодах сверкала хрусталем роса. Я хочу, чтоб солнце грело, и березка зеленела, и под елкой жил смешной колючий еж. Чтобы белочка скакала, чтобы радуга сверкала, чтобы летом был веселый